Более 200 учеников с 3 по 11 классы приняли участие в Республиканской олимпиаде школьников по калмыцкому языку и литературе, а также героическому эпосу «Джангр». Выразительно и проникновенно звучали стихи о любви к своей родине, патриотизме и мужестве на родном языке. В этом году секция по калмыцкой литературе посвящена калмыцким писателям. Несмотря на свой юный возраст, участники олимпиады показали отличное чтение произведения известных авторов. Среди талантливых, среди знающих детей они должны выбрать самого лучшего. Для этого есть критерии, определенные критерии оценивания. Строго по критериям, по баллам они выведут. И мы сегодня уже озвучим победителей и призеров. Таковых у нас будет 5 человек по каждой секции. Сегодня у нас работают 14 секций. В каждой секции у нас более 10 человек. Есть секции, где 19 человек, есть секции 17 человек. Это объясняется тем, что с каждого муниципалитета 14 человек по одному человеку приехали. Затем сюда же в секции, вернее, имеет право принять участие это победитель прошлого года. Ну и инновационные наши учреждения тоже имеют право отдельно выставить свою команду. Поэтому количество детей, количество участников, в общем-то, у нас достаточное. За каждой победой ученика кропотливый труд учителя, мудрых и строгих, терпеливых и требовательных, внимательных и заботливых, которые каждый день отдают детям частичку своей души и путевку в жизнь. Очень знаменательный день для республики. Впервые проводится День калмыцкой поэзии. Очень отрадно, что собрали детей, любящих калмыцкую литературу, эпос «Джангр», исполнителей эпоса «Джангр». Всем детям желаю, чтобы действительно они пронесли эту любовь к слову, к джангару, к литературе и поднимали, развивали наш язык. Я думаю, если будут такие дети, которые изучают язык, которые сохраняют, хотя очень трудно, в семьях не говорят, это в основном заслуга учителей. И думаю, что наш язык не угаснет. Мы привезли на региональную олимпиаду своих учащихся. Я считаю, что это очень полезное занятие, потому что мы живем в такое время, когда язык немножко теряет себя, мы теряем как этнос, в смысле в отношении знания языка. Дети наши стремятся знать, что меня радует, хотят знать. В них есть такие национальные чувства. Мы их тоже всячески пробуждаем и хотим, чтобы наш язык развивался и становился краше и лучше, и чтобы мы все его знали.